Через какое-то время, совершенно небольшое, технологии продвинутся настолько далеко, что можно будет в электронном виде записывать сигналы мозга, участвующие в создании воспоминаний, оживлять их и снова возвращать на хранение в память. К середине 21 века, так считают ученые, с появлением возможности управления воспоминаниями и памятью у нас в руках может оказаться гораздо больше контроля, чем мы можем себе представить. Однако последствия того, что этот контроль может попасть в неправильные руки, могут быть фатальными, говорит Пайкрофт. Представьте, что хакер взломал нейростимулятор пациента с болезнью Паркинсона и изменил настройки. Это может повлиять на мысль и поведение пациента и даже вызвать временный паралич. Хакер также может угрожать, что сотрет или перепишет воспоминания, если ему не платить за это выкуп. Вот какие готовятся профессии на будущее. Хакеры по взлому вашего мозга. Хакеры готовятся профессии в мире будущего, который начинается сегодня. Этот мир, а через 3 года он уже войдет в свою колею. Мир изменится так сильно, что вы не заметите. Это будет... Да это уже, собственно говоря, происходит. Это сегодня происходит. Просто вы еще этого не ощутили. В марте месяце, вот этот следующий месяц, будут такие в мире происходить события, которые и дадут подвижки вот на этом рынке услуг по чипированию мозга, по стиранию памяти и по загрузке новой памяти. Это ведь тоже хорошо, когда вы будете знать, что вы жили на природе с птичками-чиричками, и у вас не было никаких болезней и никаких плохих воспоминаний о прошлом, и вся жизнь вам будет казаться в розовом свете. Если ученым удастся расшифровать нейросигналы, сценариев развития событий может быть бесконечное количество. Представьте, какая информация может оказаться в руках хакеров иностранной разведки, если им удастся получить доступ, например, к серверам госпиталя для ветеранов боевых действий в Вашингтоне. А уж с солдатами обращаются совершенно иначе. Там довольно строго все и жестоко, с их памятью, и с кодами и чипами, которые вводятся в их мозг. Еще в 2012 году в ходе эксперимента исследователи Оксфордского университета и Калифорнийского университета в Беркли смогли получить такие данные, как номера банковских карт и пин-коды. Это просто залезли в мозг и все, так просто, да? Просто анализируя данные мозговой активности участников эксперимента, которые носили популярную игровую гарнитуру. Просто им надели на голову проводочки такие. И все. И все уже знали их пин-коды к картам доступ. Контроль над прошлым, взлом памяти или злонамеренное изменение данных памяти представляет целый ряд вызовов безопасности. При этом многие из них являются совсем новыми. И сказал об этом нам Дмитрий Галов, вирусный аналитик лаборатории Касперского. Компания «Лаборатория Касперского» и Оксфордский университет совместно работают над проектом по определению потенциальных угроз, связанных с использованием мозговых имплантов. Даже на нынешнем уровне развития технологий, который создает более продвинутый, чем многие полагают, есть явное противоречие между интересами сохранения жизни и здоровья человека и его безопасности. Говорится так в докладе исследователей «Рынок памяти. Готовясь к будущему», в котором целью киберугроз будет ваше прошлое. За прошлое будут бороться. Вы понимаете, сейчас даже непонятно многим, а чего это вдруг за прошлое бороться? Ага, это целый кладезь, это деньги будут, это будет бизнес. Пока... Ну давайте вы тоже мне напишите, что вы думаете по этому поводу, по поводу бизнеса с нашим с вами прошлым. Мы с вами все думаем, какая у нас история и что было не так. А нет, видите, все будет гораздо проще. Вас будут загружать
ваше прошлое, которое совершенно не будет соответствовать реальности тому прошлому, которое вы пережили на самом деле. Не так сложно представить будущее авторитарных режимов, которые пытаются переписать историю, редактируя память людей и даже загружая в их память новые воспоминания. Если мы представим, что эта технология появится, то это значит, что мы сможем управлять поведением людей. Если нам не нравится, как они действуют, мы можем остановить их воздействие на ту область мозга, которая вызывает, например, негативные эмоции. Впрочем, не все ученые и исследователи верят в то, что уже через несколько лет можно будет редактировать человеческую память. И, конечно, эти импланты, которые будут определять ваше будущее и прошлое, это уже сегодняшний день. Это не такое далекое будущее, как вы думаете. Просто те, кто живут подальше от центра, в глубинках, им кажется, что это просто какая-то фантастика. На самом деле люди уже живут в этом. А вы помните, когда были эксперименты с нашим населением, когда вдруг в том или ином месте их было так много, в одно время, несколько лет подряд, люди появлялись без памяти. Вдруг у них пропадала память. Такого же не было еще 30 лет назад, такого ни с кем не было. А это были эксперименты. Такие эксперименты по стиранию памяти. И потом загружали новую. Или просто давали человеку, полностью стирая память, давали человеку возможность начать жизнь с нового листа. И как он это начинал, это были эксперименты, наблюдения ученых. Потому что эти люди, которые теряли память, они не оставались бесхозными. Это, на ваш взгляд, они были бесхозные, они валялись на дороге, они сидели в автобусе или около церкви. На самом деле у них у всех были встроенные чипы по управлению. И это были маячки еще в них встроенные. И те же самые ученые, которые наблюдали их, они видели, где находится объект номер 14. Так что такой объект не мог потеряться. Просто ждали, пока этот объект, у него проснется желание движения, и он захочет двигаться в своей жизни. И как он ее будет начинать, с какого чистого или еще какого листа. В общем, это были эксперименты над народом. И если это будут чипы, которые будут вставляться человеку, а их будут вставлять на первых порах, вам расскажут, что вам это все необходимо, и вам это все очень нужно. И вашим детям будут это вставлять, и будут какие-то эксперименты, то есть будут авиакатастрофы, или автокатастрофы, или в школе какие-нибудь тяжелые события. И зачем вам помнить тяжелые события? Вам просто скажут и дадут доступ психологов, которые врачи, психологи, нейрохирурги. Это будет особый вид тоже врачевания в нашей медицине. Это новые будут врачи и новая практика, и они будут вставлять эти чипы. Так вот, взлом медицинских устройств – это не такая уж новая угроза. В 2017 году власти США отозвали 465 тысяч. 465 тысяч, 500 000 электрокардиостимуляторов, посчитав их уязвимыми для кибератак. Управление по санитарному надзору за качеством пищевых продуктов и медикаментов США говорит, что злоумышленники могли внести изменения в настройки, отвечающие за частоту сердцебиения, или отключить батарею, что грозило бы пациенту тяжелыми для здоровья последствиями или даже смертью. То есть о чем это говорит? Что жизнь любого человека с рождения может оказаться в руках врачей, в руках тех, кто будет сидеть на компьютере и руководить вашими жизнями. То есть жизнь человека превращается все больше и больше в робота, потому что он будет управляем, а раз он управляем, у него не будет своей воли для того, чтобы принимать какие-то решения. Это и есть самая большая угроза для человечества. И именно поэтому было предупреждение о том, что человеческий фактор и рост числа устройств могут сделать взлом мозговых имплантов легким, привлекательным занятием для хакеров. А хакеры что? Будут звонить вам и говорить:
мы вас взломаем, мы имеем к вам код доступа. И, соответственно, если вы нам не заплатите, конечно, миллионеры, мультимиллионеры будут себя от этого барьерами ограничивать и оберегать. А простой народ нет, не сможет. И будут с вас брать ваши копейки. Получаете вы там пенсию в 30 тысяч рублей. Ну, значит, вам назначат такую сумму, что заберут у вас практически всю вашу пенсию годовую. Не побегут же они к Миллеру в «Газпром» и ему рассказывать про его импланты и чипы в голове и о том, что они могут взломать его память и сделать не Миллера, председателя «Газпрома», а какого-нибудь Ваню из села Новоогарева. Хорошо, я Таня Карацуба, Сеид Бурхан. Надеюсь, я вас немножко рассмешила. Ну и давайте думать, а что же делать с такой вот жизнью, когда в вашу память и в ваши движения вмешиваются хакеры, да еще хотят за это деньги. Помогайте каналу, кстати, не проходите мимо, ведь я вам рассказываю такие интересные вещи.